В Херсоне для того, чтобы не допустить радикалов на материковую Украину, усилили контроль над людьми и транспортом, которые прибывают в город. Херсон – первая остановка после границы с Крымом. Поезд Симферополь-Одесса встречают правоохранители и пограничники со служебными собаками. Рядом с ними представители самообороны. Привлекли контролю и медиков. Говорят, получили сигнал о том, что в вагонах едут подозрительные лица. Громада зібралася з цілею недопущення проникнення на територію Херсонської області проросійсько налаштованих елементів. Затримати, знешкодити і зробити все, щоб тут нічого поганого в нашій області не сталося. Перестрахуватись ліпше, ніж ну мало що. Ми не знаємо плани, можливо, тих людей, які можуть там бути. Пограничники рассказывают, что на днях сняли с поезда группу диверсантов, которые направлялись в Одессу. Было снято 36 человек, которые попали в соответствующую категорию рисков и были повернуты на, до Автономной Республики Крым. Бывает, это и меньше 15 человек, три особи, это день в дня по -разному. Прибывший поезд принялись тщательно проверять. Ищут незаконные предметы и просматривают документы, уточняют, куда направляются. Пассажиры говорят, несколько часов назад такую же процедуру прошли в Крыму. Ну, нам, конечно, неприятно, когда это там где-то русские тоже, по-моему, в Джанку, или где. Остановили минимум два часа просто там стояли. И сейчас... Проверка длится полтора часа. Пассажиры, которые ожидают поезд на станции, к мерам безопасности относятся с пониманием. Я считаю, что это правильно они делают, потому что надо нашу границу охранять, особенно Херсон. А то, что долго, ну, такая ситуация сейчас. Вот не хамят ничего, ну, обходительный очень, как вы бы, знаете, может быть, даже и хорошо, что вот много военных и много вот именно, ну, как бы порядок поддерживается, я думаю. В результате проверки пограничники задержали шесть подозрительных лиц. После установления личности и цели прибытия в Херсон, всех их пропустили через государственную границу. Радикально настроенных людей на этом поезде не обнаружили. Сейчас Херсонская область остается зоной повышенного контроля.